кушает моя лошадь. Макуха! Сейчас я остановлюсь, она ко мне пойдет. Привет, привет, красота моя. Такая вот лошадка у меня есть. Тамакуха, она родилась вообще, была красной. Родилась на макаве, потом полтора года стала серой. Ни грамма не жалею, очень хорошая кобыла. Ну еще лошадки, там мечта. Ну и взяли же ребенком. Я ее пытался беречь, но все-таки Булат. У меня был такой жеребец, молодой, маленький. Все-таки смог покрыть ее. Грей. Сына, где-то уже в лес, а? Сюда царапал, только сюда. Пока привязал их здесь. А, смотри, пока колхоз не паш. Вот, так похоже, где-то, я не знаю, или это здесь была ячмень. Вот. Либо такой урожай собрали, что половина высыпалась. Это мать, знаете, это не бурая, не гнедая, какая мать это?